Нет, темп ловли, понял, постоянно сбиваешь, кивок обмерзает, надо чистить постоянно, это сейчас и придавляет, оптимально будет, потому что хороший клёк ну, на вторую мормышку, на вторую мормышку, но ну, очень долго опускается, получается. Вот 25 и 006, ну, блять, 005, я, я не знаю. Да нет, ну, 005. Сейчас ветра нету, в принципе, поэтому, ну, как бы, ты видишь, он, видишь, он клеится, раздувается. тут перепадов лунки нету перепада а? глубин нету Нет, пока ну особого нету вот на тех дальних пунктов там есть там уже по губку сразу яма идет на паузах берет очень опускание не берет? Нет, опускания пока не было. А у вас что там? У меня один вообще. У mm меня -hmm. два, у Антохи три. У нас там перепад. У нас там перепады мощности. Только мы тут намерили губерну. 505. 5.05, а у нас там 6.15. 6. Рыба? На подъем. На подъем. Вот Кирюха первую рыбку. На камеру поймала. На камеру. Просто хотел тогда заснять. Не получилось. Пока камеру включила, не включалась. Тебя. Сейчас вот эта вторая лунка, которую я мотылем кормил э, Ну я, говорю, я прошелся с 0,8 стройкой По всем вообще, по нулям полностью Сейчас пойду следующие две с эпухой и две пустые Потом буду переходить туда, до Анталикса на ту сторону Только время контролируй, то есть у нас полтора часа там Нужно, Саша, где пройти, сколько смешно Да-да-да, так а вы чего не ловите? Мы глубины домерили. Мышцы мы же с сезоном и промеряли. Его, в принципе, мы уже там пробежались. Не, а там не видели там, кто что... Ну так особо еще. Ну, Харков. Он гребены типа меряет. Такие лунки находить, да? Да. Yeah. надо. Well, его разыгрывать надо. Он вначале, ну, well, вот, на, ты на эту лунку пришел, с какой проводки ты поймал? Mm? На этой лунке с какой проводки реву поймал? Когда поменял леску с мормышкой. Сразу поймал? Первый, да. Я говорю 0.8, 0.3, вообще мне даже не тычка есть потому что цепляется леска за снимаю постоянно да. лед. Майя, получается 8, да? А с какой лунки еще требовалось ездить? 6, 8, 8 6 лунок, да? Уже сенсор не срабатывает постоянно Через раз мінус 15 крашив ЛП нам та цели Да. Та да потренировались. Хвостик богато поклевал. Вторая, вторая хвоста. Я думаю, Опа, поклёвка, батя, угу. так, ну, добро, не, ну мы что, такая у Опа, пошел еще или переходить? Ты не чувствуешь, что он сорвало мотыля? при сосечки. Mm -mm, Опытная рыба. Вони, походу, на більше, ніж ми. Скорівався старта, було, сука риби. Дай Бог, щоб завтра отловилось добре. Все не мав більше риби? Дійсла, придумала. Надо обговаривать.